Вот, девчонки, сижу, какая мокрая вся. Гляньте, течет с меня везде. По всем складочкам. Никогда так не потела. На улице вроде как бы прохладно. Вот вышла на огород, вроде как бы себя более-менее чувствую. Думаю, ну покопаюсь маленько, ведь после дождей все тут пора перебирать. Осень наступает. И все, вот полчаса поработала вся вот такая сижу. Вот. Видите, что творится со мной. Ну, надеюсь, что все это пройдет скоро, все будет хорошо. Я сейчас прополола дорожки. Поверну вас сейчас. Вот там перчик буду собирать сейчас. Последний перец. Не знаю, но он у меня почему-то не... Как сказать? Не краснеет. Ну, дома будет краснеть, желтеть. Все. Вот такие у меня. Здесь гераньки отцветают тоже. Будет одна хризантемка на осень. Ну и, конечно, бархатцы. Вот, будем. Сегодня же яблочный спас. Я набрала еще вот таких яблок. Это наши яблоки. Вот видите. Сказали, нужно сегодня, чтобы на столе стояли яблоки. И яблочко разрезать. И скушать обязательно до вечера хотя бы одно. Ну вот, будем стараться это делать. Травки сейчас, траву все собрала с дорожек. Сейчас курочкам унесу. Картошку еще не копали, потому что после дождей очень сыро. Но надеемся, что все будет хорошо, все подсохнет, и будем мы все это... Вот видите, что там на огороде. Ну вот такие вот дела на сегодня. День продолжается. Работы достаточно. Женя с Сашей сегодня поехали оформлять бабе Гале, моей маме, 80 лет. Поехали оформлять пособие какое-то там положено. Вот. Воды не будет, сказали, выходные, суббота, воскресенье. Включаем мотор, колонку. В общем, дел каждый день столько. Редко, конечно, сейчас стала снимать. Но вот, девочки, вот такая вот пока ситуация с этим коронавирусом. Иногда просто сил нет. Пчелки летают. Собрала помидоры, набрала 3 ведра. Ведро свахи отправила. Крупные помидоры в этом году у нас. Сейчас покажу, какие у меня помидорки в этом году. У меня их 16 сортов, и все крупные. Там из мелких будет, наверное, только Настя, сибирячка, и Бананза. Ну, в общем, сорта 3 или 4 только мелких будет, а остальные все крупные. Вот, все просыхаю, сижу на качельке. Сейчас покажу, какие у меня помидорки. Ну, вот такие томаты выросли. Такой огромный, не взвесила, правда, но очень огромный, в ладонь не входит. А это детки набрали грибов. Ездили отдыхать. И вот по пути набрали белый гриб. И намариновали мы, и насушили, нарезали. Запах от грибов стоял на всю улицу. Маленькие есть, такие хорошенькие. Вот наша добыча после дождя. Все, набрала травку. Понесу сейчас курочкам. Порезала еще помидорки им, какие такие более-менее корявенькие. Пускай кушают. Вот они, красавцы, ждут меня. Ох ты, какой грозный. Голуби кормятся тут у нас. Ну все, давайте. Кость, ты со мной? Ну хорошо, пойдем кормиться. Кормить наших курочек.
Выбирают все, что нравится. Но уже рвешь такую травку, которую они только едят. Единственное, что у меня там, по-моему, мята попалась. А так вот вся травка съедобная. Там вот та стоит, туда высыпаем какие-нибудь такие отходы. С кухни бывает, обрезки какие-то. Вот этого петушка отсадили. Уже давно он у нас сидит один, но что его гоняют куры. И старые, и молодые. И он от них убегает, сам не защищает себя. И сейчас я очень сильно удивилась. Он не поет, как петух. Он кудахчет, как курица. Ну покажи мне. Ты меня удивил сегодня. Вот петух. Как кудахчет. Сейчас слышали. Ну, что-нибудь скажи мне. Ну, сейчас прям ко-ко-ко-ко-ко, как курица, как будто снеслась. Вот. Он просится к ним, просится ко всем. О, слышите? Курица. О, вы слышали? Я вообще в шоке. Это курица-петух, петух-курица. Кура-петух. Вы слышите, что творится? Ну, курица. А хвост-то как у петуха? Ой, я вообще не могу. Первый раз такое слышу. Ну что, заходила или заходил? Как теперь тебя называть? Мама дорогая. И у него гребня нету, как у петуха. И этих вот, что растут-то, бакенбарды, или как их называют. Только хвост петушиный. Гляньте, что. Девчонки, мальчишки, ну напишите, это что такое бывает? Гермафродит какой-то. Или какая-то. Сейчас соберу бархатцы, посушу и в чай добавлять буду. Это томаты с парника. Вот сейчас соберу. Такие большие все. Сваты привезли нам мед. Вот таких 2 банки. Банка нам, наверное, по блату вышла 750 рублей. Вот здесь, я не знаю, килограмма. Ох, 3,5. Сейчас рецепт делаю себе от кашля. Значит, 3 ложки меда, 3 ложки сока алоэ вера или просто алоэ,
либо сок алоэ аптечный, тоже 3 столовые ложки. Все это смешать. И сливочное масло, тоже 3 столовые ложки. Все это смешать и по чайной ложке раз в день месяц пить. Вот сейчас я все это намешаю и буду уже таким методом лечить еще свой кашель после коронавируса. Тест приедут, скорее всего, брать у меня завтра повторный. Надеюсь, что он будет отрицательный. Ну, как бы даже надеюсь, но не очень надеюсь, потому что есть еще остаточные явления, которые, видимо, повлияют на результат теста. Что хочу сказать вот по этой смеси меда, сока алоэ и масла сливочного. Можно сделать мед и сок алоэ смешать, а масло просто в прикусочку после того, как вы возьмете мед с алоэ, вот эту смесь, и потом уже в прикусочку масло съесть. Потому что масло застынет в холодильнике, вот это дело хранить. И очень, не очень как-то брать-то его вот застывшее. Поэтому можно вот так делать. Вот такой, девочки, сок алоэ аптечный. Смесь с медом, которую я вам показывала. Вот я купила сок алоэ. У меня есть, конечно, алоэ вера. Ну вот он еще совсем молоденький. Я один листик обрезала, выдавила сок. Но это много надо листиков, поэтому я купила сок вот аптечный. Показываю вот пару баночек компот с яблок. Вот это немножко винограда добавила, это просто яблоки. Испекла шарлотку, раз яблочный спас. Вот такая она мне получилась, верх хрустящий. 4 яйца, стакан сахара и стакан муки. Никакой соды, никакой сметаны, ничего. Яблочки порезала мелко-мелко вниз на сковороду и испекла. Залила тестом. Сегодня привезли свеженький творожок. Вот намешала со сметанкой. Это у меня полдник. И решила сделать салат на зиму с кабачков. Вот кабачки приготовила. Сейчас все овощи остальные приготовлю. Морковь, томат, чеснок, перчик. Все порежу. Будет время, покажу, девочки, мальчики. Скорее всего, это будет уже следующее видео. Специально, наверное, сделаю салат на зиму, овощной. Наверное, даже сделаю его с рисом. Вот. На сегодня, скорее всего, все, девочки. Всем всего доброго. Спасибо, что вы были со мной. Подписывайтесь на канал, заходите в гости. Я всем очень рада. Всем здоровья и счастья. И вот так как яблочный спас, вот я свои яблочки кушаю, сижу. Всем удачи еще раз.